Был талантливым фехтовальщиком, который стал героем и победил короля демонов, но в процессе потерял всех, кто был ему дорог. Но когда таинственный кристалл отправляет его на 4 года в прошлое, он тренируется, чтобы стать сильнее и изменить свою судьбу. На континенте Лундерс живут две противоборствующие силы. Справа расы, благословленные богом света, включая людей, гномов и эльфов, а слева демоны, благословленные богом тьмы. Эти две силы всегда сражались друг с другом на протяжении тысячелетий, но 300 лет назад довольно миролюбивый король демонов занял трон и прекратил агрессию по отношению к гуманоидам. Люди и другие расы привыкли к этому временному миру и не были готовы к переменам. В 5-м месяце 2826 года новый король демонов занял трон, и под его командованием армия демонов начала полномасштабное наступление на гуманоидов, которое позже назовут Великим Вторжением. Безжалостное вторжение быстро уничтожило многие королевства гуманоидов, и даже самая большая империя не смогла защитить себя. Когда ситуация стала еще более безнадежной, гуманоиды решили пойти на отчаянный шаг, обманув оставшиеся силы и вступив в полномасштабную войну с демонами. Пока армия сражалась с армией демонов и их генералами, группа сильнейших воинов была отправлена в замок короля демонов, чтобы убить его. Кайл — лидер команды убийц, в которую входят его лучший друг Терон и эльфийский маг Урза. Когда они бегут по коридору, взрыв внезапно разделяет их и убивает случайных солдат, идущих с ними. Терон ранен взрывом, но, увидев двух демонов, стоящих на страже перед закованной в цепи женщиной-демоном, понимает, что должен отвлечь их ради выполнения миссии. Он говорит Кайлу и Урзе идти вперед, потому что догонит их, когда закончит здесь. Кайл знает, что его друг планирует пожертвовать своей жизнью, чтобы остановить двух демонов. Пока фараон сражается с двумя демонами в одиночку, Кайл и Урза добираются до тронного зала. Кайл выпивает немного суперконцентрированного сока Роя, чтобы сражаться в полную силу. Урза выглядит грустной, потому что знает, что он потеряет свою жизнь из-за побочных эффектов лекарства после того, как оно перестанет действовать. Кайл открывает дверь в тронный зал и видит светящийся драгоценный камень посередине. Ему становится любопытно, и он решает проверить его, но вдруг Урза предупреждает его, что сверху идет атака. Кайлу удается отразить несколько темных сфер своим мечом, но остальные попадают в него, заставляя его упасть на колени. Затем на него летит еще более крупная и опасная сфера, но Урза встает на его защиту. Она использует магический барьер, чтобы защитить себя, но сфера проникает сквозь него и начинает поглощать ее. Урза улыбается Кайлу в последний раз, прежде чем исчезнуть, и в этот момент с потолка спускается король демонов. Кайл встает, чтобы встретиться с ним лицом к лицу, превращая свою ярость в силу, и бросается вперед, рассекая темные сферы, посланные королем демонов. Однако он не может нанести никакого урона, потому что король демонов защищен плотным слоем маны. Кайл вынужден отступить из-за безжалостной атаки короля демонов и прячется за колонной. Король демонов просто использует сферу пустоты, чтобы разрушить колонну, и Кайлу негде спрятаться. Его отбрасывает назад, и он получает серьезные ранения от темных сфер, а затем спрашивает у Ии Читбота в магическом камне своего меча о странной атаке, которая произошла ранее. Обновленная версия Алексы говорит ему, что это была неблокируемая магия высокого уровня, которая уничтожает все, к чему прикасается. Кайл понимает, что не сможет победить, если не будет готов пожертвовать своей жизнью, и просит Алексу высвободить силу драгоценного камня. Алекса подчиняется его приказу, и сила драгоценного камня окутывает Кайла яркой аурой, которая автоматически отражает все атаки короля демонов. Он бросается вперед на полной скорости, разбивает клинок короля демонов и пронзает его грудь. Но король демонов контратакует и наносит ему смертельную рану. Кайл продолжает идти вперед, пока магический камень и его меч не разбиваются. Но этого было достаточно, чтобы уничтожить короля демонов, который взрывается, превращаясь в кучу черных перьев. Кайл думает, что все наконец закончилось, и теперь он может спокойно умереть. Он думает о том, что все, что он хотел защитить, теперь исчезло, включая его семью, друзей и даже девушку, которую он любил. Он падает на землю, но рядом с ним падает темное перо и исчезает. И в следующий момент магический драгоценный камень начинает светиться. Кайл встает и понимает, что если кристалл выйдет из-под контроля, последствия могут быть катастрофическими. Он встает и идет к нему, спотыкаясь на каждом шагу. Он хватает магический кристалл, и внезапно вокруг него появляется магический круг. Когда Кайл открывает глаза, он обнаруживает, что находится в своей комнате, а его город все еще цел. Он начинает плакать, думая, что это сон, прежде чем отправиться в загробный мир. Но тут в его комнату заходит его подруга детства Лиза, чтобы разбудить его. Она беспокоится, когда видит, что Кайл плачет, но он не может сдержать свои эмоции, увидев ее снова. Он крепко обнимает ее, и Лиза, Диспо Бит, краснеет от смущения. Кайл не знает, что она настоящая. Поэтому его руки опускаются слишком низко, и он теряет равновесие, падая на Лизу, которая лежит на кровати.
Это слишком для нее. Она отталкивает Кайла и бьет его кулаком в грудь, отчего он задыхается. Она кричит на него, чтобы он хотя бы купил ей ужин, прежде чем перейти к делу, а затем убегает из комнаты. Только тогда Кайл понимает, что чувствует боль, а значит, это не сон. Затем он вдруг замечает, что красный кристалл из замка короля демонов все еще у него, и задается вопросом, что происходит. Он понимает, что выглядит моложе и еще не получил никаких травм, что еще больше сбивает его с толку, но потом он начинает подозревать, что, возможно, вернулся в прошлое. Он сразу же отвергает эту идею, потому что путешествия во времени невозможны, иначе кто-нибудь появился бы на вечеринке Стивена Хокинга. Внезапно он отвлекается от своих мыслей из-за голода и видит, что для него накрыт роскошный стол. Он знает, что это приготовила Лиза, потому что ни он, ни его мама не умеют готовить, и он рад, что она здесь. Поскольку он впервые за много лет ест вкусную домашнюю еду, он немного переедает и съедает все, а когда приходит его лучший друг Терон, он пугается. Он спрашивает Кайла, готовится ли тот победить Луфи в соревновании по поеданию. Он разочарован, потому что тоже хотел съесть эту вкусную еду, и Кайл резко спрашивает его о сегодняшнем свидании. Когда он узнает, что сейчас 5-й месяц 2823 года, Кайл приходит в ужас, потому что это значит, что он действительно вернулся в прошлое. Террен напоминает ему, что сегодня его день рождения, и он простит его за то, что он съел всю еду в качестве подарка на день рождения. Террен решает попросить Лизу приготовить ему что-нибудь поесть, а Кайл решает получить ответы от самого знающего человека, которого он знает. Он заходит в кладовку рядом с домом и спускается в подвал, который его мама превратила в библиотеку. Как только Кайл видит ее, он вспоминает о травме, которую пережил, когда увидел ее мертвое тело в прошлом, но приходит в себя, когда она с ним разговаривает. Кайл говорит маме, что у него есть вопрос, связанный с магией, и поскольку она одна из немногих архимагов во всей стране, почти никто не знает о магии больше, чем она. Его мама радуется, услышав это, и Кайл переходит к делу, спрашивая, есть ли какие-нибудь заклинания, чтобы повернуть время вспять. Она говорит ему, что есть заклинания, которые могут управлять временем, но их практически невозможно использовать из-за огромного количества маны, которое они требуют. Она говорит, что даже величайший маг в истории не смог бы повернуть время вспять ни на секунду. И Кайл спрашивает, возможно ли это, если кто-то использует магический инструмент для хранения маны. Его мама говорит ему, что это хорошая идея, но сбор такого количества маны займет не меньше 1000 лет. Кайл спрашивает, что если кто-то воспользуется запрещенным правом превращать жизненную силу людей в магическую энергию, и его мама глубоко задумывается. Говоря, что это тоже будет неэффективно, она считает, что для получения такого количества маны нужно пожертвовать как минимум половиной населения континента. И кроме того, нет магического инструмента, который мог бы хранить такое огромное количество маны. Однако есть одно исключение. Мама Кайла достает книгу и рассказывает ему о сердца легендарного божественного дракона, которое когда-то использовалось древним магическим королевством Зарл для процветания. Однако сила сердца дракона в конце концов иссякла, и королевство было разрушено, потому что они не смогли с этим справиться. Его мама говорит ему, что сердце дракона может хранить достаточно магии, чтобы вернуться в прошлое, но оно пропало около 1000 лет назад, когда древнее королевство исчезло. Она считает, что демоны, возможно, уже нашли его, и Кайл не может сказать, что ее теория верна. Позже Кайл идет в свое любимое место, чтобы понаблюдать за городом, и задается вопросом, зачем королю демонов нужна была мана, чтобы вернуться в прошлое. В этот момент приходит Лиза, и она все еще злится из-за утра. Кайл падает на колени и извиняется, говоря, что он так себя повел только потому, что ему приснился очень тревожный сон этим утром. Лиза понимает, что во сне она умирала, и решает простить Кайла из-за этого. Затем она поздравляет Кайла с днем рождения, и он сразу вспоминает о вторжении армии демонов, которая первой напала на его родной город, потому что они живут в приграничном регионе. Демоны сожгли их город дотла, убив всех, и так он потерял Лизу. Он поклялся отомстить за нее, но на этот раз он решает защитить ее и всех, кого любит. Он заявляет, что изменит свою судьбу и судьбу мира, чего бы это ни стоило. В ту ночь он записывает все важные события, которые скоро произойдут, чтобы подготовиться к будущему, но он знает, что этого недостаточно. Он думает, что может начать свое путешествие, возобновив тренировки, и отправляется в лес, чтобы проверить свой текущий уровень навыков. Первое, что он делает, это вызывает в памяти образ короля демонов и пытается побороть свои воспоминания о нем. Король демонов оказывается воображаемым другом последнего босса, и Кайл физически чувствует его атаки, когда пытается отразить их мечом. Он не может справиться с быстрыми атаками короля демонов, потому что его тело не тренировано, поэтому он решает усилить себя магией, чтобы компенсировать это. Он произносит заклинание, чтобы увеличить свою скорость и ловкость, и обнаруживает, что теперь его заклинание гораздо эффективнее. Он не слишком задумывается об этом и бросается прямо на лорда демонов, который сначала ведет себя как штурмовик, промахиваясь по всем своим выстрелам,
но затем неожиданно попадает в Кайла. Кайл падает на землю, понимая, что даже с усиленной магией его тело не может справиться с навыками, и ему нужно много работать, если он хочет изменить будущее. Пока он переводит дыхание, Лиза и Терон наблюдают за ним из-за кустов, недоумевая, что на него нашло, ведь всего 3 дня назад он бы давно сдался. В этот момент приходит мама Терона, Лейла, и, поговорив с Лизой и Тероном, спрашивает, что случилось с Кайлом, потому что, похоже, он тренируется, чтобы сразиться с каким-то невероятно быстрым и сильным врагом. Лиза отвечает, что она тоже в замешательстве, потому что всего пару дней назад Кайл был подавлен и немотивирован, и Терон может это подтвердить. Лейла говорит, что если у парня внезапно появляется мотивация, то причиной может быть только женщина, и Лиза в шоке от этого. Увидев ее такой шокированной и ревнивой, Лейла отказывается от своей теории, потому что если Кайл и встречается с женщиной, то это должна быть Лиза. Ну, она этого не понимает и в своей ревности идет прямо к Кайлу и хватает его за воротник. Она спрашивает его, с какой сучкой он встречается, и начинает яростно трясти его. И в конце концов, Кайл рвет завтраком, который, судя по цвету, был в основном салатом. Позже она готовит вкусный обед, чтобы извиниться за внезапный приступ ревности, и все этому рады. Теперь, когда они все собрались в одном месте, Кайл решает спросить, у кого достаточно влияния, чтобы привлечь внимание нескольких стран. Террен говорит, что любой король может это сделать, а мама Кайла говорит, что высшие жрецы богини Земли тоже имеют большое влияние. Лейла немного думает и говорит, что герой Рэндальф, победивший короля демонов 300 лет назад, тоже пользуется большим уважением, и все гуманоидные расы будут его слушать. Теперь, когда Кайл получил ответ о самых влиятельных людях на континенте, он понимает, что не сможет стать королем или высокопоставленным жрецом за 2 года. Но он может стать героем и тогда сможет подготовить людей к войне. Позже той же ночью Кайл занимается в своей комнате, когда туда приходит фараон. Он удивлен, увидев его в окружении множества книг, и спрашивает, уверен ли он, что хочет стать героем. Кайл говорит, что планирует усердно работать над этим, и спрашивает Терона, есть ли у него какие-нибудь идеи, которые могут помочь. Террен просто просит его пойти и убить лорда демонов, потому что тогда его точно назовут героем. Но Кайл напоминает ему, что конечная цель — Локи. Тогда Террен говорит, что герою нужна сила, чтобы его признали, но Кайл считает, что деньги важнее. Он объясняет, что герой не берет награды или деньги за помощь людям, но ему все равно нужны деньги, чтобы путешествовать и содержать свое снаряжение. Террен понимает его аргумент, и тогда Кайл говорит ему, что герою также нужна связь с богатыми и влиятельными людьми. Третий фактор, который нужен герою, это удача. И Кайл говорит, что только те, кто оказывается в нужном месте в нужное время, получают шанс подняться и стать героем. Он заявляет, что готов на все, чтобы стать героем. И Терон говорит, что настоящий герой так бы не сказал. Он чувствует, что Кайл на самом деле не хочет становиться героем, а вместо этого хочет стать героем, чтобы достичь какой-то другой цели. Кайл говорит ему, что он прав, но просто просит Терона довериться ему. Террен желает ему удачи, но Кайл планирует вскоре вовлечь его в свои планы. Затем он возвращается к работе над своей стратегией, чтобы получить деньги, связи и удачу. Вскоре он говорит Лизе, которая также является его учителем, что отправляется в путешествие. Лиза говорит ему, что это хорошая идея, и просит взять с собой ее сына. Это был план Кайла с самого начала, и когда он благодарит маму качка за разрешение, Террен спрашивает, не собирается ли кто-нибудь спросить его согласия. Вскоре после этого Кайл рассказывает Лизе о своем плане отправиться в путешествие в столицу и дальше. Прежде чем она успевает что-то сказать, Кайл дает понять, что не возьмет ее с собой, как бы она ни умоляла. Она злится, что он берет с собой Терона, а не ее, хотя она тоже тренируется и достаточно сильна. Кайл говорит ей, что брат важнее сестры, а затем говорит, что хочет, чтобы она осталась в безопасном месте, потому что его путешествие будет опасным. Лиза собирается что-то сказать, но на этот раз Кайл быстро целует ее, лишая дара речи. Он обещает, что когда вернется, она будет первым человеком, которого он захочет увидеть. Лиза ничего не может на это ответить и просто просит его пообещать, что он вернется домой целым и невредимым. После этого они идут на рынок за покупками, и Лиза замечает вдалеке симпатичную эльфийку. Как только Кайл видит ее профиль, он узнает эльфийку по имени Урза и идет к ней, полностью игнорируя свою девушку. Он подходит к Урзе и вспоминает, что она была его главной девушкой после того, как он потерял ее в прошлой жизни. Он вспоминает сцену из их личных моментов, когда она сказала ему называть ее настоящим именем, когда они наедине, но Кайл случайно называет ее настоящим именем на публике. Эльфийка, которую обычно зовут Эрза, удивляется, услышав это, потому что она впервые встречает Кайла.
Она готова вытащить оружие, и Кайл паникует, понимая, что только что сделал. Он хватает ее за руку, чтобы остановить, а затем использует заклинание, чтобы усыпить ее, потому что знает ее настоящее имя. Она засыпает у него на руках, и пока Кайл думает, как ей все объяснить, когда она проснется, он понимает, что у него есть более серьезные проблемы. Лиза стоит позади него, кипя от злости, потому что застала этого идиота за изменой через несколько часов после их первого поцелуя. Он пытается ей все объяснить, но она не готова ничего слушать и заявляет, что поедет с ним в путешествие, чтобы убедиться, что он не сбежит, пока она его ждет. В любом случае, Эрза вскоре приходит в себя в доме Кайла и почти готова его убить. Она спрашивает, откуда он знает ее настоящее имя, ведь его знают только она и ее родители. Кайл не может сказать ей, что она сама назовет ему это имя через 4 года, когда они влюбятся друг в друга, поэтому он просто обещает все ей объяснить позже. Урза недовольна этим, поэтому Кайл предлагает подписать договор, который не позволит ему использовать ее настоящее имя во зло. Урза в шоке, потому что обычные люди тоже не знают об этом договоре, и она спрашивает Кайла, серьезно ли он, потому что, если он нарушит договор, то умрет. Он говорит ей, что он серьезен и готов заключить договор прямо сейчас, но она говорит ему, что может заключить договор только в ночь полнолуния, до которого осталось несколько дней. Она говорит, что останется в этом городе до тех пор, но Кайл ошеломляет ее, говоря, что на следующий день он отправляется в путешествие. Урзе ничего не остается, кроме как пойти с ним, поэтому Лиза тоже идет с ними, чтобы не дать эльфийке украсть ее мужчину. На следующее утро, когда Кайл и его друзья собираются уходить, его мама расстроена, а папа тоже там, но Кайл почти не узнает его, потому что он никогда не бывает рядом. На этом они вчетвером отправляются в путешествие, и Кайл уговаривает Урзу присоединиться к ним. Он говорит, что они отправятся в столицу позже, потому что сначала он хочет отправиться в горы Сунгуарт, где находится легендарное подземелье королевы магии. Террен говорит, что это всего лишь легенда, но Кайл достает карту подземелья и говорит, что подземелье существует, и на карте даже указано местонахождение сокровищницы. Террен и Ли начинают жалеть его, думая, что кто-то обманул Кайла, продав ему фальшивую карту, и он понимает, почему они так реагируют. Однако, когда Урза смотрит на карту и говорит, что она сделана из коры мирового древа с помощью технологии, которая исчезла 2000 лет назад, это означает, что карта настоящая. Террен и Лиза сразу ей верят, что раздражает Кайла, но потом они замечают, что сокровищница слишком далеко и до нее придется долго добираться. Кайл говорит им не волноваться, потому что у него есть план, и его план – просто прорыть туннель, чтобы быстрее добраться до сокровищницы. Пока Кайл и Террен копают, Урза становится надсмотрщиком и приказывает им делать все правильно. Когда они делают перерыв на ночь, Лиза уже приготовила для них ужин из медведя, которого она убила голыми руками. Через несколько дней раскопок они почти добрались до сокровищницы, но увидев Кайла одного, Урза решает серьезно с ним поговорить. Она хочет знать, почему он так сильно хочет стать героем, и связано ли это с тем, что он знает ее настоящее имя. Пока Кайл думает, стоит ли говорить ей правду, он пробивает стену и открывает путь в сокровищницу. Это прерывает их разговор, и он просит Урзу позвать Тирона и Лизу. Они вместе идут в сокровищницу, и куча золота сразу сводит Тирона с ума. Когда он прыгает в сокровищницу и начинает кричать как сумасшедший, Кайл предупреждает девушек, чтобы они не становились такими же. Сразу после этого он решает, что все могут заняться золотом, и убегает в секретную комнату, где лежит настоящее сокровище – меч, которым он пользовался в прошлой жизни. Меч появляется перед ним в виде скромного духа, который хвалит его за то, что он прошел различные испытания и благополучно добрался сюда, но Кайл просто затыкает ей рот, говоря, что его друзья услышат. Скромный дух огрызается на него, говоря, что ему нужно купить ей ужин, прежде чем он начнет чудить. Она спрашивает, знает ли он, кто она такая, и он снова затыкает ей рот, говоря, что знает, что она оружие, созданное королевой магии Сидонией, которая правила волшебным королевством Зарл в период его расцвета. Он также знает, что в мече заключена часть знаний и сознания королевы, и дух меча спрашивает его, откуда он все это знает. Кайл говорит ей, что скоро все расскажет. Но сейчас ему нужно поторопиться и пройти последнее испытание. Скромный дух решает подыграть и возвращается к драгоценному камню на рукояти меча. Затем Кайл берет меч, и вдруг дух использует свои способности, чтобы заглянуть в его разум. Она читает воспоминания о его прошлой жизни и сразу же снова появляется в человеческом обличье, спрашивая, было ли это все на самом деле. Кайл подтверждает, что все это было на самом деле, и сейчас у него с собой сердце божественного дракона. Скромный дух не может поверить, что магия путешествий во времени действительно существует. Но тут появляются друзья Кайла, которые ищут его. Он просит Селинию подыграть ему, потому что не хочет, чтобы его друзья узнали о прошлом, и она неохотно соглашается.
Как только Лиза и остальные приходят, Кайл начинает кричать о том, что у него есть легендарный разумный меч по имени Селиния. И вскоре скромный дух тоже становится частью их компании. Пока она ест печенье, испеченное Лизой, Селиния отвечает на вопросы друзей Кайла. Она говорит им, что она – часть королевы магии Селинии, которая оставила ее в мече, чтобы судить людей, которые пришли за ее сокровищами. Затем она говорит Кайлу, что если бы он не был достоин взять ее сокровища, она бы активировала последнюю ловушку, уничтожив подземелье и всех, кто в нем находится. Однако она разрешает ему пока пользоваться мечом. Она также говорит ему взять волшебный мешок, который ведет в сокровищницу, чтобы он мог взять столько, сколько ему нужно. После этого они отправляются в столицу, и Кайл говорит, что теперь, когда у них есть деньги, они должны купить себе хорошее снаряжение. И сразу же идут в самый известный оружейный магазин в городе. Администратор холодно приветствует его и спрашивает, есть ли у него рекомендации от постоянных клиентов. И Кайл вдруг вспоминает, что этот магазин немного элитный. И новым клиентам нужно внести деньги, прежде чем они смогут войти. Администратор говорит ему, что плата составляет 10 монет на человека, и Кайл просто дает ему 5 монет зорла, чтобы оплатить вход для всех своих друзей. Администратор быстро проводит группу внутрь, где их встречает владелец магазина Физаба. Сил сразу узнает оружие, сделанное известным кузнецом во времена ее правления, и начинает болтать о том, что она лично знала этого кузнеца, и он был не так уж хорош. Кайл затыкает ей рот, говоря Физабе, что у девушки богатое воображение, а затем они отвлекают Сил закусками. Кайл идет посмотреть на лучшие доспехи в магазине. Физаба рассказывает ему о доспехах, сделанных из драконьей кожи и перьев феникса, объясняя, что они очень дорогие из-за этих материалов, но Кайл решает купить их без торга. Он говорит своим друзьям купить все, что им нужно для предстоящего путешествия. И вскоре Лиза покупает комплект перчаток. А Урза покупает амулет с камнем духа. Террен тоже покупает доспехи, а затем начинает бить администратора, который убегает, думая, что он ненормальный. После этого Кайл просит Физабу дать ему несколько магических камней, и тот показывает ему камень с магией взрыва. Кайл решает взять его, а затем просит магический камень, который будет более эффективен против монстров, похожих на рептилий. Продавец достает магический камень с магией метели, и Кайл говорит, что возьмет все, что у него есть, а также все бутылки с лечебным зельем. Паника Физабы нарастает, когда Кайл продолжает добавлять вещи в свою корзину, и увидев полную оплату, он приходит в ужас. В любом случае, после похода по магазинам Террон беспокоится, что о них могут пойти неприятные слухи, но Кайл говорит ему, что они уезжают из столицы завтра, так что слухи не имеют значения. Услышав это, Террон паникует и сразу же решает пойти в бар, чтобы подцепить девушек, а Лиза и Урза решают вместе исследовать город. Сил тоже хочет съесть все закуски, но Кайл останавливает ее, чтобы обсудить что-то важное наедине. Когда они заходят в гостиничный номер, Кайл спрашивает ее, действительно ли можно изменить будущее. И Сил рассказывает ему теорию о том, как он попал в другую вселенную, когда путешествовал в прошлое. Она говорит, что будущее не будет точно таким же, но основные события останутся прежними, например, великое вторжение демонов через 3 года. Однако будущее можно изменить, если приложить усилия, и этого достаточно для Кайла. Внезапно он понимает, что поскольку он пришел в этот мир с сердцем божественного дракона, версия этого мира должна быть у короля демонов. Сил слышит его беспокойство и говорит, что у нее есть теория на этот счет. Она говорит, что самое запретное заклинание объединяет души для увеличения магической силы, и они пытались исследовать его во времена ее правления, но потерпели неудачу. Затем она просит Кайла подумать о том, что случилось с душой Кайла из этого мира, потому что он явно пришел из другого мира. Он вдруг понимает, что его душа слилась с душой Кайла из этого мира, и Сил говорит ему, что он получил слияние душ, которого не смогли достичь самые гениальные исследователи ее империи. Кайл вспоминает, что его магическая сила значительно возросла, и теперь все становится на свои места. Он спрашивает Сил, есть ли какие-нибудь побочные эффекты от слияния душ, и она говорит ему, что этого никогда раньше не делали, поэтому никто об этом не знает. Позже ночью Лиза и Урза делят комнату, и Лиза первой ложится спать, а эльф-летучая мышь купается в лунном свете и подтягивает вино. Она начинает думать о том, что эта короткая поездка прошла лучше, чем она ожидала, и ее мысли в конечном итоге останавливаются на Кайле. Она ловит себя на том, что улыбается, думая о нем, но потом вдруг понимает, что сегодня вечером им нужно провести особую церемонию, потому что это ночь полнолуния. Тем временем Кайл находится в лесу, переводя дыхание после интенсивной тренировки. Он начинает говорить Сил о том, какой классный этот меч, и что другие мифриловые мечи, которыми он пользуется, не могут сравниться с ним. Сил говорит ему, что этот меч сделан не из мифрила, но прежде чем она успевает объяснить, прибегает Ирза. Кайл спрашивает ее, почему она так торопится, и она напоминает ему, что они должны заключить контракт в ночь полнолуния,
чтобы она могла защитить свое настоящее имя. Кайл тоже понимает, что забыл об этом, и говорит, что они должны сделать это в другой раз, потому что сейчас он очень устал. Однако Эрза говорит ему, что они не могут отложить ритуал еще на месяц, потому что на кону ее настоящее имя. Он неохотно соглашается, и тогда Эрза начинает рисовать на земле сложный магический круг. Ритуал, который они собираются провести, обычно проводится, когда два эльфа женятся, и они называют друг другу свои настоящие имена, обещая быть вместе всю жизнь. Когда она услышала, что Кайл предложил ей это, ее сердце затрепетало. И она до сих пор не может поверить, что собирается пройти брачный ритуал с кем-то, кого она встретила всего месяц назад. В любом случае, когда она заканчивает рисовать магический круг, она будет Кайла и говорит ему войти в круг. Затем она активирует магический круг для заключения контракта, и Кайл вспоминает, как они делали это в прошлый раз. Ирза спрашивает его, клянется ли он не раскрывать ее настоящее имя и не использовать его во зло, и Кайл подтверждает. Она говорит, что на этом контракт завершен, но Кайл вспоминает, что в прошлый раз они целовались, поэтому он внезапно целует ее. Эрза наслаждается моментом целую секунду, прежде чем смутиться. Она отталкивает Кайла, называя его приставалой и спрашивая, как он посмел ее поцеловать. Он говорит ей, что думал, что они поцеловались, чтобы скрепить сделку, но Урза говорит ему, что это только для свадьбы. Кайл нервно говорит ей, что в таком случае это просто несчастный случай, и Урза огрызается, атакуя его огненной магией. На следующее утро Кайл и Урза сонные из-за вчерашних происшествий, а Террен сонный, потому что всю ночь пытался подцепить девушек, но все они его отшили. Кайл игнорирует его и поворачивается к Урзе, спрашивая, собирается ли она путешествовать с ними даже после заключения контракта, и она отвечает, что у нее нет выбора, потому что он еще не рассказал ей, как узнал ее настоящее имя. Кайл рад это слышать, но потом Лиза выводит его из романтического оцепенения, спрашивая, почему они направляются в город Архитектурное. Кайл паникует, потому что не может сказать ей правду, поэтому говорит, что Сил может смутно предсказывать будущее, и она сказала ему отправиться в Архион. Вскоре они добираются до города, и по совпадению там оказывается принцесса Милна из Империи Зергов по каким-то официальным делам. Люди собираются, чтобы увидеть ее, и Кайл с друзьями тоже присоединяются к толпе. Пока Милма покоряет сердца всех своей добротой и грацией, внимание Кайла приковано к ее телохранителю Зенту, который был одним из его близких друзей в прошлой жизни. Зент тоже замечает, что он смотрит на него, но ничего не предпринимает. Тем временем Сил спрашивает Кайла, та ли это принцесса, о которой он говорил раньше, и он подтверждает, говоря, что принцесса Милена умрет через 2 дня. Позже они идут в свою комнату, где Кайл говорит Сил, что Милена здесь, чтобы выразить соболезнования деревням, пострадавшим от монстра Гидры. Но через 2 дня, когда она отправится в соседнюю деревню, на ее группу нападет Гидра и убьет ее. Все будут думать, что это несчастье доброй принцессы, но Кайл считает, что это результат глупости, потому что ей не следовало идти туда, где монстр нападает на людей. Сил говорит, что это может быть и покушение, и Кайл вспоминает, что ходили слухи, что за покушением стоял сводный брат Милены, принц Карнас, но это так и не было доказано. Однако он подозревает принца, потому что тот сейчас в городе. Но он никому не показывается, потому что он неудачник, который не выходит из своей комнаты, как и вы все. Ну, Кайлу все равно, почему, потому что единственное, чего он хочет, это спасти принцессу и стать героем с самого начала своей карьеры. Кайл говорит, что если он хочет, чтобы его признали героем, ему нужно сделать так, чтобы это выглядело естественно и органично, когда он бросится ей на помощь. В этот момент в комнату входит Терон и говорит, что ничего не смог узнать о расписании принцессы Милены. Кайл спрашивает его, зачем он вообще этим интересовался, и безнадежный романтик отвечает, что хочет спасти принцессу от опасности и зажечь между ними искру романтики. Кайл разочарован в себе, потому что у него была та же идея, что и у его тупого друга. Террен говорит ему, чтобы он не лез вперед, потому что он первый положил глаз на Майну, но Кайл уверяет его, что у него и так больше баб, чем он может выдержать. Он говорит, что Майна действительно в опасности, и снова использует способность Сил предсказывать будущее. Террен полностью ему верит и заявляет, что будет просто следовать за принцессой. Он уверен в своих способностях преследовать женщин, и Кайл надеется, что этот идиот не испортит его планы. На следующий день, когда кортеж Милны выезжает из города, Кайл и его друзья с нетерпением наблюдают за ней из кустов. Девушки задаются вопросом, как они могут незаметно следовать за кортежем принцессы, чтобы спасти ее от опасности, в которой она должна оказаться. И Сил говорит им, что она все предусмотрела. Она тут же превращается в ястреба, удивляя всех. Она объясняет, что она просто драгоценный камень в мече Кайла, а ее тело — проекция, созданная с помощью магии, поэтому она может легко менять свою форму. Затем она летит над кортежем Милны,
И Кайл и остальные видят все, что она видит, через драгоценный камень на мече. Они все отвлекаются, обсуждая, как эту способность можно использовать для любимого занятия каждого извращенца. Сил говорит им, чтобы они обратили внимание на происходящее, потому что в кортеже становится опасно. Водители внезапно начинают нападать на охранников, и Кайл понимает, что ему нужно вступить в бой прямо сейчас. К тому времени, как он добирается до кортежа, водители уже победили всех охранников и начали ритуал вызова монстров. Как только они видят Кайла и его команду, они готовятся к бою. Но Кайл использует навык, чтобы увеличить свою скорость, и вырубает их, прежде чем они успевают что-то сделать. Затем он связывает предателей, чтобы их можно было допросить позже. А тем временем Терон проверяет Милну и обнаруживает, что она жива, но без сознания. Кайл просит его остаться с принцессой и защитить ее, когда на него внезапно нападает монстр-гиена. Он быстро расправляется с ним, но затем карету окружает огромная стая гиен. Кайл и девушки изо всех сил пытаются отбиться от них, но гиены нападают на бессознательных охранников. Кайл спрашивает Терона, может ли он отвезти карету в безопасное место, но тот обнаруживает, что поводья перерезаны, и ему придется крепко их связать. Ситуация уже выглядит напряженной, но тут к ним приближается Гидра. Кайл может предсказать, что она скоро доберется до них, судя по грохоту ее шагов. И он говорит своим друзьям, что их главная задача – защитить принцессу. Он просит Терона и девушек увести Милну, а сам остается, чтобы сразиться с Гидрой. Девушкам не нравится эта идея, но Кайл уверяет их, что он не безрассуден и у него есть шанс победить монстра. Урза решает довериться ему, и Кайл убегает, чтобы сразиться с Гидрой. Сил спрашивает его, уверен ли он, что сможет победить такого могущественного монстра в одиночку. И Кайл отвечает, что это будет зависеть от количества голов. Потому что чем больше голов у Гидры, тем она сильнее. Он уверен, что сможет победить Гидру с 3 головами, но когда монстр оказывается перед ним, он забывает о математике и может сказать только, что у нее больше 3 голов. Кайл Локи обделался, увидев 8-головую Гидру, но бежать уже поздно, и он решает довести дело до конца. Он легко уклоняется от прямых атак голов Гидры. Но когда монстр начинает дышать ядом, он прикрывается своей мантией. Яд тут же убивает растения поблизости, но благодаря высококачественной броне Кайл остается в полной безопасности. Затем он достает из сумки магический камень метели и бросает его в Гидру, которая замирает от холода. Затем он использует магический камень взрыва, чтобы нанести монстру огромный урон, пробив его чешуйчатое тело. Кайл бросается вперед, чтобы воспользоваться неглубокой раной, и блокирует еще один поток ядовитого дыхания с помощью своей веревки. Он быстро отрубает одну голову Гидры, но это так же бесполезно, как все сообщения, которые я вчера отправил своему бывшему, потому что голова тут же отрастает. Он продолжает сражаться, используя ту же глупую стратегию – отрубать головы Гидры, которые без проблем отрастают, и тут понимает, что у него больше нет камней метели. Несмотря на его непрерывные атаки, Гидра не становится слабее, и Кайл решает использовать свою последнюю стратегию. Он бросается к Гидре со своей суперскоростью, пряча в руке камень взрыва. Гидра не успевает среагировать, и Кайл легко пронзает ее грудь. Он расширяет рану и засовывает внутрь несколько активированных камней взрыва прямо перед тем, как его отбрасывает в сторону. Каким-то образом он встает, несмотря на полученные повреждения, и Гидра начинает агрессивно приближаться к нему. Однако камни взрыва взрываются одновременно, разрывая Гидру на 3 части, как в каком-нибудь индийском сериале. В результате мощного взрыва тела Гидры разлетается на куски, и Сил говорит Кайлу, что ему следовало сделать это раньше, чтобы сэкономить магические камни. Кайл отвечает, что это была последняя попытка, и он не может постоянно использовать эту рискованную технику в бою. Но он рад, что ему удалось победить такого могущественного монстра. С другой стороны, Урса и другие тоже победили монстров и решили немедленно поддержать Кайла. Но тут он возвращается и говорит им, что Гидра была сильным противником, но недостаточно сильным, чтобы победить его. Девушки рады это слышать, но в следующий момент они зажимают носы и говорят Кайлу, что от него воняет горелым мясом Гидры и ему нужно принять ванну, прежде чем подходить к ним. Кайл расстроен, потому что надеялся, что его девушки будут больше хвалить его, но все равно идет в ванну. Тем временем Терон все еще работает над тем, чтобы починить карету, а принцесса и ее слуги все еще без сознания. Кайл думает, что их отравили, и просит девушек дать им противоядие. В этот момент Терон дает ему мешочек, который он нашел поблизости, и Кайл понимает, что он использовался для вызова монстров. А значит, это была попытка убийства, замаскированная под нападение монстров. Как оказалось, за покушением стоял принц Карнос, а телохранитель Милены Зенц тоже работает с ним.
Они узнают о неудачной попытке, и Зенс решает отправить еще один отряд, чтобы закончить дело. В лесу уже вечер, когда Милена медленно приходит в себя и не может поверить, что все еще жива. Урза просит ее успокоиться, и Милена говорит, что никогда не думала, что снова очнется. Она спрашивает Кайла и его друзей, спасли ли они ее, и Терон тут же берет все на себя. Но один удар Лис быстро вырубает его, и тогда Кайл официально представляется Майне, говоря, что они — группа путешествующих искателей приключений, которые заметили, что на ее конвой напали, и поспешили на помощь. В этот момент просыпается ее слуга, и она тут же встает между Майной и Кайлом, пытаясь защитить ее от незнакомца. Майна уверяет ее, что Кайл и его друзья спасли их, так что им можно доверять. Затем она встает, чтобы посмотреть, что происходит снаружи, и Кайл говорит ей, что там все очень плохо. Но Милне все равно, и когда она выходит на поле боя, она становится совершенно другим человеком. Она начинает осматривать мертвых возниц, и Кайл рассказывает ей, что это они убили охранников, когда он пришел. В этот момент Сил говорит ему, что к ним направляется отряд королевских рыцарей, и Кайл передает эту информацию Милне. Она паникует, услышав это, и говорит, что им нужно немедленно бежать, потому что если королевские рыцари найдут их, они убьют не только ее, но и Кайла с его друзьями. Кайл спрашивает ее, почему люди из ее собственного королевства хотят ее убить, и она отвечает, что человек, который хочет ее убить, Зенс. Кайл не может поверить, что Зенс мог такое сделать, но Майна уверена в своих словах. Затем она приказывает своей служанке Арке сжечь все тела в округе, чтобы королевские стражники потратили время на поиски ее среди них. Она говорит, что им нужно выиграть как можно больше времени, чтобы сбежать, и приказывает служанке вести карету. Она просит Кайла и его друзей пойти с ней, чтобы она могла объяснить ситуацию. И Терон решает бросить мешочек для вызова монстров в огонь. Он думает, что куча монстров еще больше замедлит рыцарей. Тем временем в карете Кайл спрашивает Мину, действительно ли Зенс, командир 2-го батальона королевских рыцарей, пытается ее убить. Мина подтверждает это и говорит, что Зенс работает с ее сводным братом Карнасом. Ферон и Урза шокированы семейной ссорой, а Кайл все еще не может поверить, что Зенс пытался убить принцессу. Она говорит ему, что вчера слышала это от него лично. Она объясняет, что ей подсыпали снотворное в напиток, и когда она медленно засыпала, то ясно видела, как Зенс и Карен говорили о том, что она не проснется до следующего вечера, но к тому времени она будет в желудке у монстра. Милна всегда знала, что ее брат хочет ее убить, но думала, что он жалкий слабак, который не сможет этого сделать. Но она никогда не думала, что Зенс объединится с ним. Она говорит, что обычно ее охраняет 5-й батальон, полностью состоящий из женщин. Но их часто вызывают в столицу из-за того, как величественно и элегантно они выглядят на церемониях. Поэтому Зенс и его батальон стали ее охраной в этой поездке. Кайлу все еще трудно поверить, что Зенс теперь их враг, и он говорит Милене, что должно быть уже перешел к следующему плану, раз предыдущий провалился. Она соглашается с ним, и Кайл замечает, что если Зенсу удастся ее убить, он обвинит в убийстве свою группу, сделав их злодеями в этой истории. Он также понимает, что Майна рассказала им все подробности, потому что это делает его группу угрозой для Зенса, и теперь они не могут оставить ее одну. Майна рада, что он достаточно умен, чтобы понять ее план, и говорит, что они должны сделать все возможное, чтобы выжить вместе. Она обещает вознаградить их, когда они благополучно доберутся до столицы, и Кайл отвечает, что им не нужны деньги или статус, им достаточно чести и славы. Затем Милна переходит к стратегии, говоря, что они в выигрыше, если будут выжидать. 5-й батальон должен прибыть в город Орхен на следующий день. И они сразу же начнут ее искать, когда обнаружат, что она пропала. Они так же сильны, как и 2-й батальон под командованием Зенса, и если возникнет какая-то суматоха, это навредит Зенсу больше, чем им. Терон предлагает спрятаться в ближайшей деревне, пока не прибудет подкрепление, но Кайл говорит, что это глупая идея. Зенс, скорее всего, сожжет всю деревню, чтобы убить их, и это подвергнет опасности еще больше невинных людей, без каких-либо шансов на успех. Он предлагает вернуться в Чон, потому что там 1000 людей, и их враги не смогут убить их всех. Кроме того, так они быстрее встретятся с 5-м батальоном и вместе смогут победить Зенса. Милна говорит, что если они сейчас повернут назад, то столкнутся с преследователями, и Кайл отвечает, что они разберутся с ними, когда доберутся до них. Сначала они останавливаются, чтобы пополнить запасы, а тем временем Кайл отправляет Сила на разведку. Она обнаруживает, что Зенса нет с рыцарями, и Кайл говорит, что это им очень на руку. Майна удивляется способностям его умного меча, а затем огромному количеству магических камней, которые есть у его группы. В этот момент
Лис дает ей коробку с первоклассными лечебными зельями и говорит, что она должна выпить одно, если получит ранение, и Милена удивляется еще больше. Она спрашивает, кто они такие, и Кайл отвечает, что они кучка начинающих героев. С другой стороны, Карнес устраивает истерику, потому что Зенс провалил свою миссию по убийству Милены. Но Зенс спокойно уверяет его, что отправил своих людей закончить работу, которую не смогли сделать монстры. Карнес говорит ему пойти туда и лично убить принцессу, но Зенс напоминает ему, что когда 5-й батальон прибудет в город и обнаружит, что Милна пропала, они будут его допрашивать, и он не сможет этого вынести. Услышав это, Карнес отступает, и Зенс уверяет его, что на этот раз он не провалит свою миссию. Вернувшись в лес, рыцари видят, что к ним приближается карета Милены, и вице-капитан приказывает своим людям подстрелить лошадей и остановить их. Они занимают позицию и прицеливаются, когда внезапно с неба прямо перед ними падают несколько магических камней. Рыцари даже не понимают, что происходит, пока не раздаются взрывы, а Сил продолжает сбрасывать магические камни с неба. Вице-капитан приказывает всем вернуться в строй, но тут Кайл направляет карету прямо на него. Он отскакивает в сторону, чтобы увернуться, и приказывает своим солдатам стрелять в них, а Урза и Теран помогают Кайлу расчистить путь. Им удается без труда пройти через ночь, и как только они добираются до безопасной зоны, они выпивают несколько лечебных зелий, благодаря Бога за то, что они неприлично богаты. Внезапно их карета резко останавливается, и они выходят наружу и обнаруживают, что проехать через вражеские позиции было не так безопасно, как они думали, и у них сломалось колесо. Не имея возможности починить его, они решают идти дальше пешком, и Лис ведет принцессу и ее помощников. Тем временем Кайл говорит Урзе, что кто-то должен остаться и не дать рыцарям догнать их, иначе они будут загнаны в угол у городских ворот. Урза говорит ему, что это опасно, но Кайл отвечает, что после предыдущих атак осталось всего 30 рыцарей, и они справятся. Она злится на него за то, что он снова рискует своей жизнью, но Кайл говорит ей, что на этот раз он не собирается этого делать. Он просит Тирона задержать королевских рыцарей, и тот даже не успевает подумать, прежде чем согласиться. Вскоре Кайл говорит Урзе наложить на них заклинание ветра, чтобы они могли двигаться быстрее, и только когда они начинают убегать, Террен понимает, что они его бросают. Он спрашивает, куда они идут, и Кайл говорит ему сделать все возможное. Он паникует, когда понимает, что его действительно бросили, и вскоре туда прибывают рыцари. Но вместо того, чтобы сражаться с ними, Фарон поднимает белый флаг и сдается. Он умоляет их пощадить его, говоря, что это была не его вина, и что все спланировал Кайл. Он предлагает отдать им деньги, которые у него есть, и даже показать, где находится подземелье, в котором они их нашли. Но вице-капитана это не интересует. Его солдаты быстро обнаруживают, что карета пуста, и он решает продолжить погоню за принцессой. Что касается Терона, он приказывает своим солдатам избавиться от него. Услышав это, Терран внезапно цепляется за него, говоря, что готов на все. Даже готов отдать 2000 глюк-глюков всем рыцарям, чтобы спасти свою жизнь. Но вице-капитан злится и решает прикончить его сам. С другой стороны, Урза беспокоится о Тероне и считает, что рыцари убьют его. Кайл говорит, что тоже предпочел бы, чтобы никто не погиб. И Урза не может поверить, что он говорит это серьезно. Но Ли вдруг понимает, что они не сказали ей, что Терон на самом деле самый сильный из них. Вернувшись к рыцарям, один из них погиб, и это точно не Теран. Вместо этого он убил вице-капитана, прежде чем тот успел его ударить. Затем он начинает фармить ауру посреди ночи, говоря, что убийство самого сильного противника – это правильный способ начать битву. Рыцари в шоке смотрят, как Кайл снимает перчатки, тренировочные кольца и браслет, которые увеличивают его вес в 10 раз. Теперь, когда он свободен, он чувствует себя намного легче, и когда рыцари нападают на него, он без труда их уничтожает. Затем он внезапно бросает магический камень в лошадей, вызывая взрыв, который их пугает. Лошади убегают, оставляя рыцарей в затруднительном положении, и Терон этому рад. Он убивает еще нескольких рыцарей, прежде чем понимает, что сделал достаточно. Он внезапно бросает меч, говоря им, что его задача была задержать их, а не убить всех. Теперь, когда их лидер мертв, а лошади убежали, они не смогут догнать принцессу, так что им бесполезно продолжать сражаться и рисковать своими жизнями. Он просит рыцарей уйти, потому что не хочет никого больше убивать, и они решают принять его предложение, потому что знают, что не смогут победить. Но он просто играл с ними, и как только рыцари повернулись к нему спиной, он бросает несколько магических камней, чтобы их уничтожить. Те, кто еще жив, погибают от его быстрых и безжалостных ударов. Затем Фарон садится посреди кровавого поля битвы, уставший от того, что вел себя как дурак и убил 30 рыцарей в одиночку. В городе Зентос теряет связь с рыцарями и понимает, что они тоже потерпели неудачу. Он решает взять дело в свои руки и оставляет нескольких рыцарей охранять Карену,
а сам отправляется в лес. Сил замечает, что он едет к ним, и предупреждает Кайла, но Зентос замечает, что она за ним следит. Он бьет ее энергетическим шаром, сбивая с ног, и Сил говорит, что он кажется довольно сильным и умелым. Этого достаточно, чтобы Кайл понял, что Зентос идет к ним, и он немедленно останавливает свою группу. Он говорит Лизе и Урзе охранять принцессу, и если дела пойдут плохо, они должны немедленно развернуться и встретиться с Тироном. Милна спрашивает Кайла, уверен ли он, что сможет в одиночку сразиться с одним из сильнейших рыцарей их королевства, и он отвечает, что не хотел с ним драться. Но теперь, похоже, у него нет другого выбора. Милна вдруг пристально смотрит на него и спрашивает, почему он говорит так, будто лично знаком с Зинтосом. Она спрашивает, действительно ли это совпадение, что он нашел ее, когда она была в опасности, но потом решает, что сейчас не время для таких вопросов. Она благодарит Кайла за то, что он сражался за нее, и он обещает, что вернется победителем. Вскоре наступает рассвет, и Зентос добирается до места, где его ждет Кайл. Он слезает с лошади и идет к нему, спрашивая, не он ли помогает принцессе. Кайл подтверждает и спрашивает, почему он один, когда с ним больше рыцарей. Зентос отвечает, что не хочет, чтобы его люди умирали из-за того, что их не касается, когда он сам справится с этим. В отчаянной попытке не убить его Кайл просит Зентоса сдаться, обещая, что даже попросит принцессу простить его. Зентос считает это заявление абсурдным, и тогда Кайл спрашивает его, почему он вообще пытался убить принцессу, ведь деньги и статус не могли заставить его предать ее. Зентос отказывается отвечать на его вопросы и занимает позицию, уверенный, что быстро победит и доберется до принцессы. Кайл занимает такую же позицию, и они оба произносят заклинания, чтобы увеличить скорость и силу. Они бросаются друг на друга, и Кайл уклоняется от первой атаки Зинтоса. Но это была всего лишь иллюзия, а настоящий Зентос спрятался за ней. Но Кайл уже знал об этом. Ему удается уклониться от следующей атаки и нанести удар, пробив его магический щит. Зентос шокирован этим, потому что никто не смог уклониться от его атаки в их первом бою. Но он не знает, что Кайл знает все о его боевом стиле, потому что учился у него в прошлой жизни. Однако, избежав первой смертельной атаки, Кайл быстро понимает, что с его нынешней физической силой он не равня Зинтосу. Его быстро отбрасывает назад, и Зентос начинает стрелять в него энергетическими зарядами, из-за чего он теряет равновесие. Зентос решает добить его, но Кайлу удается наступить на его меч и использовать инерцию, чтобы уйти от него. Зентос оскорблен тем, что он пнул меч, но Кайл говорит ему, что научился этому у своего учителя, прежде чем бросить в него магический камень. Однако Зентос использует свою быструю реакцию и отбивает магический камень обратно, нанося урон себе. Затем он быстро атакует Кайла, прежде чем тот успевает полностью восстановить равновесие. Но в их схватке его меч начинает трескаться. Зентос отступает, понимая, что у Кайла оружие лучше, чем у него. И в ответ Кайл снова просит его сдаться, потому что не хочет, чтобы он погиб. Зентос отвечает, что лучший способ сделать это — умереть. Он знает, что больше не может терять время, поэтому решает добить его следующей атакой. Он занимает позицию и выпускает ужасающую ауру, и Кайл тоже готовится к бою. Зентос спрашивает его имя, прежде чем они обмениваются ударами, и Кайл представляется, прося его запомнить его имя. С этими словами они бросаются друг на друга, и Зентос парирует удар Кайла, оставляя его беззащитным. Затем он наносит удар в полную силу, но его меч ломается, потому что попадает в доспехи Кайла, а точнее в сердце божественного дракона. Зентос понимает, что теперь он в невыгодном положении, и Кайл усиливает свое сердце, нанося смертельный удар своему другу. Он рассекает его грудь, и Зентос падает на колени, истекая кровью. Он спрашивает Кайла, не позволил ли тот ему отклонить меч, чтобы заманить его в эту позицию, и Кайл отвечает, что нет. Зентос действительно победил его во всех отношениях, но он знал, что тот сразу пойдет на убийство, и был к этому готов. Зентос замечает, что он странный человек, а затем шепчет, что ему жаль, прежде чем умереть. С тяжелым сердцем Кайл извиняется перед ним, говоря, что есть вещи, которые он должен защищать любой ценой, даже если это означает убийство старых друзей. Он начинает плакать, потому что Зентос был одной из тех вещей, которые он хотел защитить, но теперь уже слишком поздно. Вернувшись в город, Карен нетерпеливо расхаживает по своей комнате. Он задается вопросом, почему Зентос так долго не возвращается. Внезапно он слышит, как кто-то приближается, и думает, что это Зентос, но, к несчастью для него, это оказывается командир 5-го батальона Килран, который приказывает своим девушкам ворваться в комнату и арестовать принца. Карен приказывает им немедленно уйти, но тут в комнату входит Майна, и он замолкает. Майна приказывает Килрен арестовать Карена и допросить его, а если он откажется сотрудничать, применить силу.
С этими словами она выходит из комнаты, и крики принца-ублюдка переходят в вопли, когда девушки-рыцари начинают его избивать. Выйдя из комнаты, Майна благодарит Кайла и его команду за то, что они помогли ей пережить это испытание. Она ведет их в королевский дворец, чтобы должным образом отблагодарить и наградить. Террен и Сил тут же теряют контроль, увидев там девушек и еду. Кайл извиняется за их поведение, но Майна говорит, что это не страшно. В этот момент появляется король, и она неловко протягивает ему руку вместо того, чтобы обнять. Затем она представляет его Кайлу и его команде, и только у Кайла хватает манер, чтобы должным образом поприветствовать короля. Однако король говорит ему, что здесь не нужны формальности. Он благодарит свою команду за спасение дочери, а затем начинает гадать, зачем Зентос присоединился к заговору с целью убить Майну. Он просит Кайла и его друзей никому не рассказывать об этом, и Кайл обещает, что они не сделают ничего, что навредит их стране. Вскоре после этого по всему королевству распространяется официальная версия, в которой говорится, что Майна и Карен направлялись на территорию, пострадавшую от трагедии, когда на них напали опасные монстры. Рыцари во главе с Зинтесом изо всех сил пытались защитить их, но в итоге погибли, а Карен был так тяжело ранен, что до сих пор восстанавливается в каком-то секретном месте. Единственное, что правда, это то, что Кайл спас Майну, и вскоре наступает день, когда он и его команда получают награду. Кайл получает почетную медаль за спасение принцессы, и толпа быстро принимает его как нового героя. Однако опасность для жизни Майны все еще сохраняется, потому что за нападением стоял не Карен и не Зентос, а сам король. Он завидует своей дочери, потому что она намного талантливее его во всех отношениях, и когда она станет королевой, она снова сделает страну великой, чего он никогда не смог бы сделать. Он боится, что из-за нее его не будут помнить в истории, и не хочет, чтобы это произошло. Пока король думает, что ему сделать, чтобы убить Майну, в его комнату входит Кайл, переодетый убийцей. Король в панике, но Кайл быстро подходит к нему сзади и затыкает ему рот, прежде чем тот успевает закричать. Он начинает говорить о том, что отказался от его предложения помочь гномам, как только началось Великое Вторжение, просто чтобы сохранить дипломатическое превосходство. Из-за его глупого решения гномы проиграли, и в результате армия демонов легко проникла в сердце континента и завоевала другие страны. Кайл говорит, что не мог винить его за глупость, но когда Зентос умирал, он все понял. Кайл внезапно выталкивает короля на балкон, говоря, что с самого начала было очевидно, что такой преданный человек, как Зентос, нападет на Майну только по прямому приказу короля. Король весь в поту, но все равно кричит на Кайла, спрашивая, какая ему разница. Кайл толкает его к стене, говоря, что Майна тоже может быть хитрой интриганкой, но по крайней мере она умнее, чем вся королевская семья вместе взятая. Король пытается вырваться и снимает с Кайла маскировку, но уже слишком поздно, потому что его толкают к смерти. Стражники в панике находят его мертвое тело и думают, что он упал с балкона, потому что был слишком пьян. Однако, чтобы защитить его репутацию, официальная версия гласит, что он умер от сердечного приступа. Эта новость быстро доходит и до команды Кайла, и Террен и Сил рады, что король выжил достаточно долго, чтобы наградить их. Иначе им пришлось бы долго ждать своей награды. Он также рад, что Майна скоро займет трон. Но больше всего команду беспокоит то, что она вызвала Кайла на частную встречу перед коронацией. На встрече Майна говорит Кайлу, что помолвлена с принцем Мазером из Империи Гарган, и он потрясен этой новостью. Майна объясняет, что их Империя Зергис когда-то заключила сделку с Империей Гарган, и в обмен на территорию Карена ей обещали принца. Теперь она планирует официально отказаться от помолвки, потому что люди, которые это решили, были дураками и даже не удосужились подписать контракт. Более того, территория Карена официально не связана с помолвкой, поэтому она все равно останется частью Империи Зергис. Однако Майна хочет, чтобы Кайл встретился с губернатором Карена и получил его согласие на расторжение помолвки, прежде чем она что-то предпримет. Эта работа кажется Кайлу обузой, и ночью он не может перестать думать об этом. Сил появляется рядом с ним и спрашивает, о чем он так беспокоится, и он отвечает, что беспокоится о реакции Империи Гарган. Она отвечает, что ему следует больше беспокоиться о Карене, потому что, похоже, у них там свои проблемы. Она замечает, что губернатор Карена не пришел на похороны короля, а значит, он чем-то очень занят. Сил думает, что это еще одна хитрая тактика Майны, и она надеется, что Кайл решит проблему, не сказав ему об этом. Он чувствует себя намного лучше, услышав это, потому что это поможет ему улучшить свою репутацию героя, а также потому, что он хочет держаться как можно дальше от Майны.
Однако перед отъездом на задание ему нужно встретиться с ней, и Майна просит его присоединиться к Королевской гвардии и стать ее личным рыцарем, потому что она хочет, чтобы он был рядом с ней 24 часа в сутки. Кайл ошеломлен ее агрессивным флиртом и говорит, что у него есть другие дела, но если он ей понадобится, он прибежит. Майна вдруг говорит ему, что просто пошутила и желает ему удачи в путешествии, а Кайл закатывает истерику, как только возвращается к друзьям, потому что надеялся, что принцесса заинтересуется им. В любом случае, он ведет свою команду обратно в магазин элитного оружия, которым управляет старик Фесбо, и тот рад снова иметь дело с Кайлом. Он поздравляет его с наградой и желает новых достижений в будущем. Когда Террен прерывает его и спрашивает, починили ли его меч, Фесбо тут же показывает ему меч, говоря, что над ним работал его лучший мастер, но Террен спрашивает, есть ли у него что-то получше. Владелец магазина извиняется, потому что у него нет ничего подобного. Но он обещает использовать свои связи и найти для него лучший меч. Затем Кайл спрашивает его, знает ли он что-нибудь о Карене, потому что они собираются туда, и Фесбо тут же говорит ему, что это сложное место. Он говорит, что гильдия кузнецов управляет всем городом, и они создали много проблем, что усложнило им видение бизнеса. Однако он утверждает, что с тех пор, как Карен стал частью Зергиса, дела пошли немного лучше. Кайл благодарит его за информацию, а затем Фесба говорит Тирону, что, возможно, он сможет найти меч, подходящий для него и Карена, потому что там богатая культура изготовления оружия. На этом Кайл и Тирон присоединяются к девушкам, и они вместе отправляются в Карен.